Это... Вот у ну, меня вот вот проблема. Почему? Потому что те тысячи кубометров, там 800 кубометров сейчас тренируются. Ну, будет все тренироваться. И те тысячи кубов карьерной воды. Нужно будет очищать до 0,05 миллиграмм. Значит, нужно надо ликвидировать. Куда известно? Согласитесь, если нам нужно ликвидировать пруд отстойник, это совсем другая история. Но у нас это все покажет проект. В тот момент, когда будет проект разработан, все технологии. До тех пор, пока проект не будет предусматривать в том числе решение этой проблемы, до тех пор он не пойдет в госэкспертизу. Вы же это все прекрасно понимаете. Так зачем сегодня? Понятно. Давайте сегодня создадим в начале проект и пойдем в госэкспертизу. Она, мы на сегодня имеем ненужную дискуссию о том, что там есть радиация, которая там нет, нет вы все нет, подтверждаете. Нет, нет, нет. Конечно, о том, о том, что у нас там будет какое-то э, радиозагрязнение и вся остальная история. Ну давайте просто это Но не говорите. Проблема не только в этом. Проблема в том, что вы до сих пор не можете объяснить людям, что там на самом деле происходит. Вот и все. Я же, мы не с вами... Не, ну подождите. Ну подождите. Мы с вами полгода назад говорили об этом. Давайте проводить экспертную круглую историю. Вот есть эксперты Да. Давайте говорить, давайте говорить, так давайте вы все работать. Были здесь эксперты, нет, министры, даже приглашали секунду. сегодня, министры, Вот здесь вот есть, по поводу сегодняшнего заседания, это отдельная история. Да? Потому что если бы я не подошел к Томенко, не попросил дать хоть кому-то со стороны Кременчуга, то сегодня да. же был сценарий ФРС. Ну давайте говорить честно. Да ну зачем вы занимаетесь опять вот популизмом на ну, камеру? Ну, ну, зачем? зачем вам сейчас... лишь мы занимаемся популизмом на камеру? Вот ваши эксперты, которые сегодня ваши вот эксперты, пусть скажут в телевизоре, есть там радиация или ее нет. Да почему же не дали слово? Да, почему мне не дали слово? Скажите. Ну это же не ко мне, подождите. Ну как бы есть регламент. А что можно? Что можно? показывать, если нет предприятия. Документов нет. А кругом показывайте документы. Как Значит, секундочку. Представители Заметрия, ну, зачем э, те passiert? документы. В нашей стране есть как то вообще... законом установленные правила вообще любого строительства. У нас сегодня любой сарай, любой магазин невозможно построить. А тем более построить горно-обогатительный комбинат. Понятно, что есть проекты, есть разрешения. Секунд. И сегодня ]え... это было зафиксировано комитетом, когда министр встал и сказал, когда руководитель стал на педанстанции, встал и сказал, что, конечно, все разрешения есть. Их предприятие получало последние 4 года. Но опыт, а на я... Ли... На опыт, конечно, да, конечно, конечно. А я помогал, потому что мне не безразлично. Я хочу, чтобы там были рабочих мест 2000 человек и 30 тысяч в Украине рабочих мест. И рабочие места в городе Комсомольске и в Кременчуге, дай бог, бы росли. Они падали, как они падают сейчас. Когда закрыли стали литейный завод. Что сделала сегодня либо власть, что сделали сегодня депутаты, чтобы он дальше продолжал работать? Что сделали? 3,5 тысячи рабочих мест потеряли. А здесь Вы мы можем создать 3,5 тысячи рабочих мест, которые их заменят. Вы не слышите все? Это все прекрасно. Так, конечно, мы, не, мы, слышали, не, да. не. мы же говорим. Сегодня никто не говорит о том, что давайте закроем и забудем про Строительства Беларусь. Мы сегодня о другом говорим. Именно так вы и говорите. Вы Нет. говорите о том, что давайте Нет. сегодня остановим его строительство. Ответьте, это пожалуйста, на вопрос, это а я... параллельные процессы. Советская, вы говорите, власть, вы ребята, нас взорвали, советская пиарится, власть, советская власть, советская власть, советская власть, 10, 10 или 15 лет строит каждый из этих предприятий. Мне, вы же знаете, так, вот при советской так, власти это были всесоюзные стройки. Так, а мы здесь сегодня даже не всесоюзная организация. Мы сегодня компания, которая приводит инвесторов, получает деньги западных банков и пытается создать рабочие места и благосостояние для людей города Комсомольска Кременчугского района и города Кременчуга на ближайшие 35 лет. И вы должны задуматься в первую очередь сами, а как люди. А, Я Я не говорю, а что, а что потом? Потом, когда закончится запас, что дальше будет там? Да, во-первых, там запасы это экономическая категория. Это один к одному, как нефтяные скважины, когда и как они закончатся. А как, по-вашему, разрабатываются? Вот если бы вы сказали, что эти предприятия разрабатываются только в каких-то недоразвитых странах. Да ведь мы же конкурируем на мировом рынке с такими же предприятиями из США, Канады, Австралии, Бразилии, Южной Африки. Это все США и Канада вообще передают страны, которые имеют рейтинги, которые просто реально самые лучшие в мире. И мы с ними можем конкурировать. И они задаются таким же вопросом, что будет дальше? Да, конечно, конечно, точно так же, как они отвечают на эти вопросы, так же и мы отвечаем на эти вопросы. Можете ответить на один вопрос. Пожалуйста. Ответьте, пожалуйста, на вопрос. Значит, представителями Беланевского языка по поясненной записке четко написано, есть пять буровых скважин с радиоактивной аномалией. С какой? Я задавал судье вопрос. Скажите, с какой? Сколько там радиации? 100 рентген, 200? Ответа нет. Ответить, Покажите ответить? Не, покажи документ. Ответить. Документ покажи. Не надо. Да, нет. покажем, конечно, обязательно. Вот да, есть пока... директор завода. Так, это Мы фьючурно. уже сколько судов можно прошли. Ответить? Сколько можно? судов прошли? Отвечу. документа не показал. Можно отвечать? Ну нету там радиации. Потому что это одно Записки, я, я, наверное, есть. А... Но это где-то вы нашли записку, которая не соответствует действительности. Можно я, закончу? Рождения, можно это можно я закончу. Можно я закончу. Можно я закончу. Можно я закончу. Виктор Викторович? можно я закончу? Пожалуйста, дорогие друзья. Сегодня железорудное месторождение, оно одно, и тело это железорудное, оно гомогенично, оно одинаково. Что на Полтавском горке, что на там, что на Белановском, что на Михайловском, что на Галичинском, что на будущих. Но это как колбаса, на одна и та же. И в этой колбасе есть железная руда. Если вы думаете, что мы найдем там бриллианты, или мы найдем там уголь, или мы найдем там еще, я не знаю, медные руды, то вы ошибаетесь. Вот вы специалисты. Если там месторождение железной руды, Кременчужская монетная аномалия, она вся одинаковая. Там есть линзы, богаче руда, Бить руда, но она только железная. Там нету ни радиации, нету никаких радиоактивных проявлений, золотых руд там нету, бриллиантовых руд, нету там этого ничего. Просто хочется, чтобы вы думали о людях, которые там будут работать, и о налогах, которые платятся. Вот не было Ерестовского ГОКа, ноль платилось налогов в город Комсомольск, в областной бюджет Полтавы, в государственный бюджет. А сегодня, за семь лет последней работы, мало того, что там работает 2000 рабочих, лет, рабочих мест с средней зарплатой тысяч гривен, а заплачено в государственный бюджет миллиард гривен налогов. А не было бы Ерестовского ГОКа, не было бы миллиарда гривен. И не было бы 550 миллионов долларов вложений, это сегодня миллиардов гривен, которые пошли на то, что дали работу энергетикам, дали работу строителям, цементникам, электротехникам. И все из них, и многие из них, в том числе из города Кременчуга, они не только из Комсомольска, они не только из города Полтава, или не только из города Бердичев, или из города Бердянск, или не из Мариуполя. Так то же самое будет и с Билановским гором. Только вы должны понимать прекрасно, что не надо популизмом заниматься, а надо немножко иногда думать о людях. Вот и все. Ну, так, не думаете? Думаете? Да. Пропозиция. Мне не надо выступить. Нічого. будь ласка, так, пропозиція з крім державної експертизи проекту, провести громадську незалежну екологічну експертизу проекту. Це ми робили, коли я працював в Кривому Розі. І так, Я, це, з Я з вами згоден. Я з вами згоден. Якщо це законодавчо встановлено, встановлено. давайте робити все, що законодавчо так, встановлено. Так. Взагалі, Ферекспо, Полтавський, і, і Єристівський, і Біланівські це законно слухмяні громадяни, законно слухмяні представники промисловості. Вони все робили, роблять і будуть робити тільки відповідно до законодавства. Чому? Тому що якщо вони цього робити не будуть, західні банки, а гроші сьогодні дають тільки західні банки і тільки так. західні бондхолдери. Вони Грошей не дадуть. Тому що, якщо ми цього не зробимо, то грошей ніхто не дасть. І не буде ніякого біланівського ГЗК. Не буде. Тому що грошей не дадуть західні партнери і західні кредитори, і західні банки. Ви э, на карьере Ерестовский пустите. Пойдем вместе з вами, а я возьму дозиметричний прибор. Да, вот, пожалуйста. Ну, ми, ми вам обіщаємо. Давайте, давайте обіщаємо. І на, на Полтавсь. Полтавський, і на Єрістовський, і на Білановський. Так. От конкретно давайте так. договоримся. Через неділю беремо лучшие дозиметры. Вы свои, мы еще 10 своїх разных. Это уже делалось, уже С дозиметром возле бывшего памятника Ленина в Кременчуге и честно говорили: ребята, что у памятника Ленина радиоактивный фон уровень выше, чем на Билановском, или на Ересовском. в два, наверное. Так вот, мы хотите, мы еще раз это проверим. Пожалуйста, если вы думаете, что кто-то от вас что-то прячет или скрывается, нет. Это большая охрана, нашу машину. О 5-25. Вы Но послушайте, ну вот вы Верховную Раду можете пройти просто так, в 12 часов ночи, взявшись ниоткуда. Вот точно там это обычная, нормальная, цивилизованная работа. заранее созвонились, заранее договорились, заранее приняли решение и обозначили. Пожалуйста, вот Под генеральный видеокамер. директор, Под видеокамер. Под видеокамер. вот видеокамера, директор... да, вот, да, вот, это... вот, вот, вот генеральный видеокамер. директор, да. смотрите, вот генеральный директор, карьер, Виктор да? Виктор вот генеральный директор, Виктор Викторович, вот обменяйтесь телефонами, вот это генеральный директор Полтавского горло Латоус Виктор Викторович в любое удобное вам время через неделю, через две, через три. Не только вы, соберите 25 человек со всеми лучшими дозиметрами, какие только есть, и идите и проверяйте и вы увидите и убедитесь что невозможно там найти чего-то что от вас кто-то бы хотел спрятать а самое главное там нету никакой повышенной радиации независимо от глубины да? независимо, независимо от, глубины. от глубины я объясню почему и я, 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 самое главное я объясню, образец, я объясню вам экономически почему там ее нету потому Нет, что, понятно, что если почему? потому что если бы она там была Продать бы эту продукцию за деньги, где бы то ни было, в Европе, в Америке, в Японии, в Украине, было бы невозможно. Но каков экономический резон добывать то, что невозможно продать? И невозможно получить деньги, невозможно заплатить людям зарплату, налоги, поддержать социалку, извините меня, благотворительностью какой-то заниматься. Но как, если там есть радиация? Скажите мне, что купит радиацию какой-то металлургический завод, который потом выпускает BMW или Mercedes, или который выпускает шкоды, да никогда в жизни, или выпускает холодильники, никогда в жизни.

Соберите людей, вот поговорите с ним открыто. Я не в том плане, что... Юрий Анатольевич, э -э -э -э. -э -э -э. мы это делаем. Там есть куча проблем, вот на камере сейчас мы говорим, там есть куча проблем экономического характера. Когда там если там у и человека и дом он, стоит он, 200 тысяч, а он, он хочет за него получить 500, то мы точно так хотим по-честному. Мы собираемся и платить, и мы как бы предприятие будет платить честные, справедливые деньги. По одной простой причине, что раньше советская власть, и раньше и сейчас как делает китайская власть, она никому ничего не платила. Она просто переселяла людей и строила вставки выпаровывающие или нефтеперерабатывающие заводы. А мы сегодня, я как там депутат настаиваю на этом, что мы должны поступить честно по отношению к людям. Но точно так же, но точно так же, люди, но точно так же, Йор, точно так же, люди должны поступать честно по отношению к предприятию, и по отношению к таким же людям со стороны Белановского, Ерестовского, Гоков или города Комсомольска. Это все те же люди. Сегодня как раз, Юрий Анатольевич, вот мы на камеру имеем эти все записывающие как бы вещи. Вот это то, що треба показати это понимать. і всім есть, во вони есть, це во розуміти. есть є економічний смисл і Все эти ці стоки будут будуть кар'єрі, а концентрація. Це буде все враховано проєктом. Ви вот, розумієте, вот, якщо проект, якщо... проект. скажуть, що зробити неможливо, це таким самим чином, як якщо неможливо зараз нам летіти на Марс, то неможливо летіти на Марс. А ми, а ми знаємо, і ми розуміємо, що ми зможемо. вопрос решить. И технологически есть такие решения, и есть такие технологии, которые это сделают. Питание переселенных людей, А багатьох селян земельные паи. А что делать с земельными паями? Вот человек хочет, хочет сберегать земельный паи. Виконана, от, от, вона працює на землі, вона цієї живе але вона не хоче от У мене були люди із Солонців, із Бондарів, які сказали, от прийшли 80 тисяч, ми даємо 80 тисяч за будинок. Вона каже, добре, він більше дорожче, там будемо спорити за ціну. Але в мене два земельних паї, 10 гектарів землі. Ви мені дасте землю? 你。 А, а людині, що? от, от. повірте мені, відповідаю на ваше питання. Людина, от що вона хоче, або вона бере гроші, якщо вона продає, або якщо вона ставить питання, що ви мене забираєте тут 10 гектарів, дайте мені 10 гектарів десь там. Де безумовно, просто до 2 кілометри, 3 кілометри. Ми звертаємося до обласної державної адміністрації. Кажемо, дайте, якщо ми здаємо вам 10 гектарів, тому що ці гектари здаються далі до державного балансу, то вони здаються до держави до області, і після цього ми, ми вам дамо 10 тут, віддайте нам 10 там. Ну нам не, не, не треба ні його земля, ні його гроші. Нам нічого не треба. Нам треба, щоб розвивалося виробництво, щоб створювалися робочі місця. І ми будемо це робити, як роблять всі люди в цьому світі. Це не перше питання в світі, і не останнє, і не тільки в світі, і в Україні також. Ми будемо все робити так, як весь час люди робили класично. Ну є процедура їх перенесення, бо ви ж розумієте, вона є процедура всього. Ну безумовно. Ну як же як по вашому, як можна перенести кладовище просто так, ну, от просто приїхати і... гора? Вибачте, вибачте определенне кількість десятиліття, його вони за перенесе. Я вам хочу спитати, я хочу спитати. Ну якщо є питання, якщо є це ж кладовище не єдине в світі, правильно є кладовище всюди в Україні, всюди в інших країнах, всьому світі. От як вирішується питання всюди в Україні і всюди в світі і так і тут буде воно вирішуватися. Ну ніхто ж не може. Може прийти просто взяти, вирити кладовище і принести його в тихаря з двох чи годин ночі до чотирьох годин ранку? Ну так не може. Є законодавство, і всі будуть тільки робити це відповідно до законодавства. Іншого немає. Ні для вас, ні для мене, ні для кого. Немає. У вас наступне з цієї. Я у мами від мами своїй каяшка залишилась хата, так? Є колодязь. Уже після єрестського язика вода на 4 метри впала. Після Обіланівську, я думаю, ще впаде. Що перетвориться ці райони? Я не впевнений, просто і на 100 можу вам сказати, що не причина єсівський язика, тому що впадає там вода. Сьогодні Вода, що стосується яка вода, там як в колодях вона впадає. Вона вся забруднена. Там немає сьогодні питної води. Її привожу 15 років депутат Верховної Ради. Сьогодні про це багато казали, тому що всі фіноли, всі продренували вже на глибину щонайменше 100 метрів. 100 метрів вони вже продренували, тому що це 40 років цей ставник, ставок випарник. Тому питання там буде вирішитися все рівне привозної води. І якщо вода, якщо навіть вона падає від виробництва, то вона падає, вона не питна її навіть овочі не можна полювати. А база відпочинку робці. Ми їх не зачіпатиме. Ну, І у нас така ж сама ситуація. У нас також там знаходяться дитячі санаторії, свої бази відпочинку. Така ж сама ситуація в, в наших підприємствах, де вони ж є всі, висновки, ну безумовно. Висновки написано, І, е, В случаї будівництва Біланівського ГЗК, мешканці Кремльчука, Кримичуцького району, дословно кажу, будуть вимушені оздоровлюватися за межами. Полтавської ну, покажи, ти, що це це? за висновки? Та, ну що це за висновки? То, щось... ти, що ти чуш? Що, якась. От повірте мені, немає таких висновків. Ми його не бачили, ми не замовляли. Ви подивіться, скільки, скільки біланівських ГЗК витратив грошей на офіційні організації, замовляючи проекти, висновки, українські і іноземні, для того, щоб це все було солідно, щоб це було відповідно до законодавства, щоб це було відповідним чином. Покажіть нам ці висновки. Ми цього не бачили. Ми вважаємо, що це популізм і просто політиканство. чисто, чи, чи чисто брехня.